Ну и всем привет, с вами я, как и Медведь, это у нас Метель Horror Escape. И мы дождались этот легендарный ролик, ведь, ребята, в этом ролике мы будем дособирать оставшиеся рыбки. Нам осталось вроде 4 рыбки, ребята, и мы получим маску рыбака. Вы за этот ролик обязательно поставьте лайк и подпишитесь на канал, мне будет очень приятно. Вы увидите от меня больше, намного больше крутых видосов. Здесь вот маска рыбака. Так, какого выберем? Санта, наверное, пусть будет. Ну, а маску рыбака сегодня откроем. Мы не дособрали рыбки в главе Алан и в главе Адель, получается. Сейчас будем проходить первую и четвертую главу, ребята. Стартуем, давайте попробуем спидранить. Кстати, в первой главе я запомнил все спавны. Если молоток тут, все. Я теперь знаю, где все находится, ребята. Вот тут есть... О, я сквозь текстуру взял. Ля. Разработчики, баги. Ладно. Так, изолента и вот это еще должны успеть ввести. Все, ребят, я теперь весь респаун знаю, ё-моё. Реально успели ввести. Все, ребят, я знаю теперь, где все находится. Так, дверной засов у нас в той комнате, в шкафчике синем. Так. Погоди-ка. И маньяк нам принесет, кстати, отвертку, а не рычаг. Ладно, не буду спойлерить. Но мы, кстати, Алана проходили уже, так что ладно. Санта прикольно выглядит. Прикольно Санта, нет, рели. Ладно. Реально. Реально, блин. Ладно, открываем и бежим. Так, открываем, бежим, дверной засов забираем. Это открываем, забираем часть кирки. Тут вливаем, берем лом. Черт. И шпилька. Рукоятка, да. Забираем это. Делаем вот так, так. Делаем сразу же кирку. И закрываем вот это все дельце. Хорошо. У нас есть гаечный ключ. Дверной засов. Кирка. Вот это по металлу, которая режет. Фигня. Ладно. Так да, вот, маньячение у нас пришел. Так, 2 рыбки, получается, в этой главе надо собрать. И воды 2 тоже пропустил. Где это? В Адель я все рыбки так глупо пропустил. В Алане еще ладно, так, паутина. Ну, в Адель я все рыбки так глупо пропустил, это трэш. Ну, ладно. Так, делаем вот так. Черт. И киркой бабахаем эту всю фигню. И снова закрываем дверь. И все, ждем маньячения. 20 секунд его ждать, это вообще трэш. Так я уже все сделал, можно сказать, все. Мы уже сейчас лифт будем вызывать. И 3 минуты только пришло видео. Офигеть, я быстро. Спидранчики ему. Кстати, это мы сейчас увидим секретную локацию и добрую собаку из 3 главы. Только в 3 главе собака не добрая, а сейчас она будет добрая. Смотрите, он отвертку несет, кстати. В которой в туалете будет находиться рычаг. Рычаг будет в туалете. Так, погоди-ка. Что, блин? О, ладно. Здесь не так. Шизоид. Что не так? Ну, показалось, видишь. Ё-моё, он так долго агрится, это вообще трэш. Ну ладно, забираем отвертку. Дверной засов ставим, питание даем ему. Открываем дверь и лифт вызываем. Хорошо. Так. Открывайся, ё-моё. И у нас есть рычаг. Хорошо, теперь просто осталось дождаться лифта. И все, и мы, получается, можем уже проходить. Хорошо, что я ряд респауна запомнил на первой главе. А вот с Адель, ребята, будет уже не все так просто. С Адель уже придется по памяти играть. Ну ладно, пофиг. Кто будет дверь маньяку открывать? Тёма, варили? Реально? Маньяку дверь открывать? Варили? Когда ты в шаге от спасения? Маньяк, ты совсем? Что такое говоришь ему? Так и киркой надо вот тут секретную комнату пробить. Вот она, есть. Хорош. То есть сюда я не попадал ни разу. Еще тут есть, кстати, маска кролика, но мы ее получим не... Так, цифры нам не надо, ребят. Маску кролика мы получать не будем. Вот это, да?
Маску кролика мы уже получим, кстати, в следующем видео по метели. Так, иди нафиг. Где у нас тут может находиться рыбка? Вот рыбка. И осталась одна рыбка в этой голове, она находится на вышке. Глядите, какая собачка миленькая. Миленькая собачка, рядом с третьей головы. Ой, а в третьей главе, помните, она нам как много проблем доставляла, это трэш. А тут-то собачка, гляньте, какая маленькая, миленькая, добренькая. Ладно, ребят, код искать не будем, давайте просто заберемся на вышку. Заберем рыбку и выйдем. Ну а маску кролика мы уже, наверное, получим в следующем видео по метельке, как я уже сказал. Все, это была последняя рыбка. И тут, наверное, нам уже вроде ничего не надо, да? Там маска кролика, ряд которого можно получить, но пока что мне маска кролика не нужна. Я за ней вернусь потом. И вот у нас ряд глава Адель. Аделечка, любименькая наша. Так. Кто-то... вот это само закрывается. Так, давайте быстренько, ребята, даже не будем фразу слушать, как в прошлый раз. Но мы не 10 секунд ждать. Побыстрее бы вышло ему. За секунд 5. Хотя бы. Ладно. Давай, маньячи, не иди. Хотя в главе Адель он быстро приходит. Здесь был? Так. Адель, как хорошо ты умеешь врать. Так, Маничини пошел туда. Блин, капкан тут не очень хорошо стоит. Ну ладно. Так, погоди. Так. Он тут? Я думал, Маничини туда пошел. А что он сюда пришел, маньяк? Ну ладно. Ну ладно, окей. Маничини уходит. Так, и нам надо искать ключенцы. Ключенцы не оказалось, значит, он, возможно, тут, потому что там за холодильником его тоже не было. Тут его не оказалось, кстати. Подождите, а где? Вот. Ну ладно. Так, открываем дверь. И что нам сейчас надо сделать? Вантус вроде надо найти, да? А Вантус может быть где-то тут, но его тут не оказалось, кстати. Блин. У Адель? Да, кстати, Вантус оказался у Адель. Чистим унитаз. И забираем вентиль. Закрываем тут все как было. Так, дверь. Дверь пофиг. Так. Дверь успеем. Так, включаем. Я закрыл. Но я думал, потом успею даже. Хотел мини-спидранчики сделать. И смотрите, сейчас нам самое главное, ребят, это забрать ключ, рычаг. Или что там у него. Не помню, что у него тут уже находится. Ну, ладно, сейчас выдвинемся на охоту. И тут у нас... ключ. Ну, окей, ключ мы забрали и ждем маньячини. Пока он там чинит свою трубу ему. Так, опа, хорошо. И маньячини у нас уходит, да? Ну, ключ-то у нас есть. Это самое главное, ё-моё. Так, от чего это ключ? Тут нельзя взять эту вот фигню. Это не отсюда ключ, да? Подожди, тут тряпка. Тряпка, кстати, тут оказалась. Хорошо. Так, давайте тут применим, да. И тут, смотрите, это рыбка тут, кстати. Ну, давайте возьмем осколок вот этот. Стекло. Так, включаем. И забираем рыбку, ребята. Я не знаю, как я рыбку в прошлый раз тут пропустил. Слепошара. Так. И ключ уже от этой двери, да? Отсюда же ключ, да? Да. Так, тут ничего у нас нету, да? А что нам тут надо найти, я уже не помню. Что нам сделать-то надо вспомнить, блин. Адель. Как пройти Адель? Блин. Я уже не помню, как Адель пройти. Подождите. Все, вспомнил. Чайник и кот вести. Один тупой. Так, дверь закроем. Сейчас надо чайник, потом набрать воды. А зачем я дверь закрыл, если нам воду надо набрать? Так, чайник вот он. А кот. Так, 5. 4, 5, 9, да? 459, да? 4, 5, 9. Вроде, да? Yes. Рычажочек у нас есть. Хорошо.
Рычажочек у нас есть, это очень и очень хорошо. Так, чайник. Чайник надо воду набрать, да? Воду надо в чайник набрать. Ну ладно. Возвращаемся, получается, сюда за водой. Или я вообще забыл, как эту Адель проходить вашу. Чтобы получить, короче, финальную рыбку, ребят, и разблокировать рыбака, надо всю эту главу Адель пройти ему. Это трэш. Блин, Адель это самая долгая, наверное, глава. Как по мне, самая сложненькая такая. Или вторая глава самая сложненькая, долгенькая, ё-моё. Ну, вторая глава, кстати, хз. Ладно. Успеваем же чуть, да? Успеваем же чуть, да? Ладно. Успели. Чайник есть, сейчас можно свечу, ребят, доставать. Так, маньячение у нас пошел туда. Так, погоди. Кстати, рычагом можно тут все поделать. У нас же... у нас трубы нет. Ну да, мы потом колюш достанем этого ящика, чтобы взять трубу. Маньячение у нас уходит. Так. И получается нам надо растопить. Берем свеча. Так, давайте подготовим. И швабра. Блин. Поджечь надо. Ну ё-моё, тупой. Ладно, поджигаем. Всегда забываю, что тут надо делать ему в этой Адельчике. Так, швабра. Так, просто делаем вот так, сдвигаем ё-моё. Так, дверь. Швабра, я сказал. И выключаем, да? Обходим капкан и прячемся. Все, успели же, да? Вроде все нормально. Вроде все в порядке. Ну, вроде все на месте, как маньяк сказал бы. Наверное, пощудилось. Ладно. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ой, маньяк, реально шиза. Вроде все на месте. Ой, я так говорил. Хорош маньячини. Так, он там уходит. А что нам сейчас делать-то надо будет? Забираем вот отсюда и можем трубу брать, кстати. Потом рычажком ряд вызывать лифт. Ладно. Окей. Так, забираем трубу. Так, хорошо. И можем вызывать лифтянский. Лифтянский вызываем. Так, трубу надо еще приделать. Сколько там вольт надо? 24 вольта, да? 24 вольта и потом назад все вернуть, да? Так, 24 вольта надо сделать. 24 вольта это у нас так и так, да? Вроде. Сюда. Ладно. Забираем. И назад. Возвращаем это все на место. Закрываем. Куда? Нет. Дверь. Я забыл дверь. Успели? Нет! Я дверь забыл. Я дебил. Ладно, ребят. Вот это я все перепрошел не на камеру. Сейчас мы на том же самом моменте. Только дверь я закрыл. Ну блин, я дверь не закрыл. Я дебил, ладно. И мне пришлось перепроходить все не на видео. Ой, дебил, ладно. Так. Точка. Так, запомнили вроде бы. Окей. Ну и все, ребята. Блин, нам так чуть-чуть, нам так немного оставалось. И мне просто секунды где-то примерно не хватило. Блин, обидно, ладно. И мне пришлось это все перепроходить. Ой, ладно, ребят, маска рыбака, наверное, того стоит, да? Так, я чуть не так ввожу, да? Что-то сейф гребаный, ё-моё. Какой там код был, ё-моё, сейчас бы вспомнить еще. Так.
О, все, правильно все ввел. И все, респиратор есть, или как он там. А, все, просто часы надо перезавести, да? Респиратор. Адельке надо его отдать еще, подождите. Я Адель его не отдал. Все, ГГ. А, нет, 10 секунд, может успею? Ладно, пофиг, рискну. Адель, бери! И держи наготове. Наденешь как Давай. Хух, успел. Последнюю секунду где-то. Я уже испугался, что Адель не успею его отдать. Но Адель его получила, ребят. Так, давайте ждем, пока маньяк зайдет к Адель. Но главу ряд мы эту пройти не сможем. Думаешь, я Так, этого заходит хотел? маньяк и закрываем их. Не виноват. Так, дверь закрыть. Да, маньяк. На нафиг тебе. Так, кашель. Давай откидывайся, я задолбал. Бежи. Все. Адель, сори, но нам придется... маска рыбака. Адель, сори, но нам придется пожертвовать жизнью. А хотя, может... А, я ключ-карту не взял. Ну ладно, выходим. Сори, Адель. Бросил Адель, ребята. Ну ладно. Адель, извини, конечно, но у нас есть маска рыбака. Ех. Блин, ключ-карту просто забыл взять. Е-мое, дебил. Ладно. Хух, маска рыбака. Давайте, где ее В можно связи со сложившимися протестировать? обстоятельствами. Может, в голове Юджин? Реально, давайте на Юджина зайдем. Тут, наверное, можно будет маньяка разглядеть лучше всего. Реально, на Юджина, наверное, будет лучше всего маньяка разглядеть можно будет. Из последней попытки я угадал только, где находится эта фигня. Еще и закрыл. Да, капец, я везучий. Так, маньячение. Так, давайте сначала на него посмотрим, где он будет возмущаться, там, агриться. Кстати, ножик. Но голову Юджина мы проходить не будем. Просто маньячка посмотрим. Рыбака из клуба Ранавея. Такого загадочного персонажа. Так. Давай, маньячение, иди сюда. Где там рыбак этот? Из колбойчика. Да, давай. Вот, реально рыбак идет. Реально просто рыбак идет. Капец. Капец, рыбак идет реально. Реально рыбак. Смотрите, рыбак стоит. Что-то Ну блин, он туда повернулся, ё-моё. Рыбак, прикольно. Так это открыть не можем, блин. И рыбак уходит. Из колбоя. Реально рыбак из колбоя просто. Из третьей главы вроде. В третьей главе будет этот рыбак из колбоя. Блин, капец. Так. Ну давайте даже зайдем по приколу. И возьмем вот тут вот. Эту фигню применим сюда. Даже выключим. Ну и все. Давайте вот тут прям маньяка подождем, не? Или чё? А давайте дверь откроем, чтобы он на нас напал. Пусть нападет на нас. Посмотрим, блядь, как он нас бьет. Так. Давай. Вот рыбак, офигеть. А, он сразу заметил. Я думал, повозмущается еще. Ля, рыбак просто бежит. Смотрите, рыбак нас фигарит. Капец. Офигеть, ребят, нас просто рыбак убивает. Трэш. Ну, ребят, в принципе, ребят, я рад, мы маску рыбака получили. На рыбака посмотрели, давайте выходим отсюда. Блин, прикольно, ребят, прикольный ролик получился, ребят. Кто согласен, ребят, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, ребята. Хух. Капец. Это реально рыбак из колбоя просто. Самый загадочный персонаж, и мы смогли на него посмотреть. Но я не знаю, правда, как это тупо рыбки пропустила в голове Адели раньше. Под одеялом тем более. Да, Слепошарыч, Матвей. Вот, ребята, заскринить надо. Капец. Ладно, с вами был я, как и Матвей. Всем пока-пока!